Письма с фронта. Российские солдаты обещают поход, но не на Киев, а на Москву. Фицо дал заднюю, а Орбан обещает уйти. Невыплаты и сокращение персонала. Кризис накрывает даже оборонные предприятия России. Врача. Здоровье президента вызвало много вопросов. Производители из НАТО будут испытывать новое оружие на солдатах Путина. Минус 1 миллион за 5 лет. Очередной демографический успех крепкого хозяйственника. И многое другое. Самые важные и срочные новости. Эксклюзивные подробности. Вы смотрите информационный выпуск «Нехта». Оперативно о событиях в Украине, России, Беларуси и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. 18-й по счету и один из самых жестких за всю историю Евросоюз утвердил новый пакет санкций против России. Об этом сообщила глава европейской дипломатии Кая Каллас. Мы еще больше сокращаем военный бюджет Кремля, вводим ограничения для еще 105 кораблей теневого флота и их вспомогательных средств, а также ограничиваем доступ российских банков к финансированию. Новый пакет включает снижение потолка цен на российскую нефть до менее чем $48 за баррель. Это на 15% ниже средней рыночной цены за последние 3 месяца. Ограничения наложены еще на 105 судов теневого флота России, на сделки с рядом китайских банков, которые помогают Москве обходить санкции, и на индийский НПЗ, принадлежащий Роснефти. Кроме того, ЕС отключит от системы SWIFT еще 22 российских банка и расширит черные списки физических лиц, замораживая их активы и отказывая в визах. Министр иностранных дел Франции назвал новые европейские санкции беспрецедентными. Вместе с США мы принудим Владимира Путина к прекращению огня. 18-й пакет санкций был принят не сразу. Ранее его блокировали Мальта и Словакия. Но накануне премьер Роберт Фицо назвал дальнейшие попытки контрпродуктивными. Všetky možnosti rokovaní sú na teraz vyčerpané. Все варианты исчерпаны, и сохранение нашей позиции уже угрожает нашим интересам. Тем временем министр иностранных дел Эстонии Маргус Цахкна сообщил, что ЕС уже начал работу над новым 19-м пакетом. В Государственном департаменте США намекают, Кремлю не нужно надеяться на поблажки со стороны хозяина Белого дома. Пресс-секретарь ведомства Тэмми Брюс описала, как будет действовать Трамп в достижении мира в Украине. Президент продолжает подходить к этому агрессивно, чтобы его видение относительно завершения этого конфликта было реализовано. Брюс добавила, сейчас президент Трамп достаточно прозрачно выражает свою оценку ситуации и проявляет терпение, но он будет придерживаться договоренностей с НАТО по обеспечению Украины всем необходимым для обороны. Российская экономика сползает в рецессию, сокращение персонала и зарплат затрагивает уже и оборонку. Это признают даже Z-блогеры. Гидропривод – единственное предприятие в городе Шахты, открыто работающее на оборону. Руководство с апреля сократило часть сотрудников, урезало зарплату и убрало надбавки за выходы в праздники и доп. Смены. Транспорт корпоративный тоже убрали. Люди не уходят только потому, что с работой в городе туго. Накануне стало известно, что крупнейший производитель телевизоров, завод «Квант», уже полгода задерживает зарплату сотрудникам. Сумма задолженности достигла 61 миллиона рублей. На неделе стало известно о похожей проблеме у строителей АЭС в Турции. «Росатом» задерживает зарплату российским строителям более 2 месяцев. Z-блогер Максим Калашников в связи с проблемами в экономике и недовольством солдат ситуацией на так называемой СВО намекает на скорый бунт в армии и серьезные проблемы для власти. Цитируем: «Пойдет с фронта волна в духе конца Первой мировой». Как думаете, чем закончится авантюра Путина? Может ли случиться февральская революция, как в конце той самой Первой мировой?
Риторика венгерского друга Путина становится все острее. В интервью «Народному голосу» одному из старейших и одному из немногих оставшихся независимыми изданий в стране Виктор Орбан допустил выход Венгрии из Евросоюза. Я могу обещать венгерским избирателям одно. Если увижу, что это членство в ЕС больше не стоит того, я выскажусь. Орбан продолжает критиковать Брюссель за миграционную политику, гендерное воспитание и поддержку Украины. По мнению премьера, в 2004 году, когда Венгрия вступала в ЕС, союз был другим. Но пока Орбан хочет оставаться внутри и предлагает Брюсселю патриотический план: отказ от вступления Украины в ЕС, установление четких суверенитетов стран, отмена общих налогов и долгов и, конечно, сохранение, цитируем, христианской культуры, безопасных улиц и гордых наций. Правда, за долгие годы правления друга Путина Венгрия стала не только самой критикуемой за ущемление свободы слова и собраний, но и самой бедной страной ЕС по данным Евростат. Интересно, понимают ли избиратели Орбана, что в случае выхода Венгрии из ЕС им придется стоять в очередях на границе и в консульство за визами? И зачем Москве Орбан вне Евросоюза? Что думаете? Ждем комментариев. Что происходит с хозяином Белого дома? Еще недавно Дональд Трамп сам любил пройтись по состоянию Байдена, но вот уже его здоровье стало предметом горячих обсуждений. Все после того, как президент попал в объективы фотокамер с опухшими лодыжками и синяком на руке. Объясняться пришлось пресс-секретарю Белого дома Кэролайн Левит. Президент прошел комплексное обследование, включая диагностические сосудистые исследования. Было проведено двустороннее ультразвуковое исследование вен нижних конечностей, которое выявило хроническую венозную недостаточность, доброкачественное и распространенное заболевание, особенно у людей старше 70 лет. Левит подчеркнула, признаков тромбоза глубоких вен или артериальных заболеваний не обнаружено. Результаты анализов в пределах нормы, признаков сердечной или почечной недостаточности, а также других системных заболеваний выявлено не было. Короче, не дождетесь. А как вы думаете, дотянет до конца срока? Пишите в комментарии. НАТО испытает новое оружие на солдатах и танках Путина. Украина открывает уникальную возможность для иностранных оборонных компаний тестировать свои новейшие разработки прямо на линии фронта, пишет Рейтер. Инициатива под названием «Испытание в Украине» реализована платформой Brave One, поддерживаемой правительством, и предоставляет шанс на реальное боевое тестирование технологий, которые могут изменить ход войны. Это дает нам понимание того, какие технологии доступны. Это дает компаниям понимание того, что действительно работает на передовой. Компании смогут отправить свои продукты в Украину, провести онлайн-обучение украинских военных, а затем получить отчеты о результатах применения этих технологий в боевых условиях. Brave One, созданная в 2023 году, уже зарекомендовала себя как ключевая платформа для интеграции инноваций в оборонный сектор Украины. У нас есть список приоритетов. Один из них – противовоздушная оборона. Новое средство противовоздушной обороны, перехватчики беспилотников, системы с искусственным интеллектом, все решения против планирующих бомб. Таким образом, Украина становится не только полем битвы, но и полигоном для испытания и совершенствования новых оборонных технологий, что может сыграть решающую роль в противостоянии с агрессором. Но только готовы ли к этому российские контрактники? Что думаете? Напишите в комментариях. Заступаючи на посаду президента Республіки Білорусь, урочисто клянуся служити народу Республіки Білорусь, виконувати Конституцію і закони Республіки Білорусь, добросумленно виконувати ускладені на мене високі обов'язки. Накануне 31-й годовщины первой инаугурации Александра Лукашенко стало известно о еще одном успехе диктатора. За последние 5 лет население Беларуси сократилось на несколько сотен тысяч человек. К таким выводам пришла наша Нива. Несмотря на то, что режим Лукашенко в последние годы засекретил многие виды статистики, авторы публикации использовали косвенные данные.
Они сравнили объемы пассажирских перевозок в 2016-2019 годах и за последние 5 лет. Выводы шокирующие. Общее количество поездок упало на 14%. Авторы пишут, такое сокращение пассажирооборота соответствует сокращению населения внутри страны на 1 миллион 200 тысяч человек. Если брать статистику по пассажирокилометрам, то она показывает сокращение почти на 4% в 2024 году по сравнению с 2019. А такое снижение, пишет наша Нива, соответствует сокращению населения примерно на 400 тысяч человек. В 1994 году, когда Александр Лукашенко стал президентом, в Беларуси проживало 10 миллионов человек. В 2019 уже 9 миллионов 300 тысяч. Получается, что теперь в стране осталось менее 9 или даже менее 8 миллионов, и это без войны. Куда же они все подевались? Неужели не нравится чистота и порядок, которыми так кичится крепкий хозяйственник? Напишите в комментариях. Отдельное спасибо за то, что досмотрели до конца. Спасибо за ваше доверие. Жду развернутых комментариев, лайков и репостов. Это важно для того, чтобы нас становилось больше. На этом пока все. Доброго вам вечера, до новых встреч и хороших вам новостей.